Я здесь немножко работаю по-другому, в отличие от других мастеров, в том плане, что большинство мастеров очень любят делить сразу всю голову на секции и потом уже секционно прорабатывать. Я сначала делю одну часть, с которой конкретно буду работать, работаю с ней, перехожу на вторую, делю вторую. Возможно, кому-то это может показаться, что дольше, но мне так удобнее. Очень большая часть работы нашей завязана на персональном удобстве, поэтому будем делать так. Первая секция у нас идет, разделяя теменную зону и височную зону. Делится она, исходя из контрольных точек. Контрольные точки у нас есть какие опираются. Это лобный выступ, лобные впадины, височный выступ, височные впадины. Как правило, на лобной впадине у нас делится теменная зона от височной зоны. Вот. Закалываем для того, чтобы волосы нам не мешали, волос достаточно подвижный, может распушиваться. Есть. И первым делом я начинаю работать насадкой 6 мм и формирую линию массы. Как говорил Балу, когда мы ехали в машине, что линии веса не существует, он это логически обосновал прямо на физическом уровне, поэтому я решил отказаться от этого термина и буду тоже говорить линия массы. То есть всегда опираюсь на те же контрольные точки, так как есть и лобная впадина, височный выступ и височная впадина. По факту у нас есть основные три типа фейда. Это высокий, средний и низкий, ну как мы все знаем. И чем они делятся между собой, это расположением линии массы. То есть, если линия массы находится на височном выступе, значит это мидфейд. Мидфейд имеет более треугольную текстуру, так как здесь накопление идет более похожее на трапецию. Если масса идет выше, так сказать, височного выступа, то это у нас высокий, high fade. И она дает более квадратную форму, так как масса больше снимается. И если ниже височного выступа, это получается low. Мы здесь будем делать что-то между middle и high, то есть плюс-минус буду подстраиваться. И в первую очередь буду смотреть на костные ориентиры. Помогаю себе расческой для того, чтобы вывести максимально четко линию. Аккуратненько работаю. Для того, чтобы проверить, ровно ли я все делаю, я, как правило, делаю шаг назад, отступление. Потому что когда мы стоим рядом с моделью, у нас в фокус попадает часть головы. Вот эти две части, они находятся в расфокусе. Мы их видим очень плохо, то есть они у нас уже размыты. А как только мы делаем шаг назад, в фокус попадает абсолютно вся голова, и мы можем видеть полную картину в целом. Кстати, мне чисто интересно, поднимите ручки, кто у меня вообще уже на мастер-классе был до этого? Не густо, но есть. После того, как я снял шестеркой массу, подвел себе линию, немножко убрал лишнего. Кстати, массу я снимаю на супертейпер, на толстый нож, как по мне, это одна из лучших машинок на сегодня, несмотря на ее такой внушительный возраст. Вот. И далее, что я должен понимать? У меня, например, когда я работаю на работе, то есть там, с клиентами, у меня нет такого понятия, когда человек приходит и говорит: нолик, сделай повыше. А я такой, ну, я же не буду делать нолик повыше, если у человека, например, височная кость выступающая, правильно? То есть, потому что, как бы мы не разбивали красиво переход, да, какой бы мы блюр не сделали по итогу, то если мы повернем человека при таком раскладе спереди, то он будет выглядеть как авокадо. Понимаете, да, о чем я? То есть, поэтому в любом случае, даже на работе, я игнорирую запросы клиента. Ну как игнорирую? Я их просто предупреждаю, что если я подниму повыше, ты будешь выглядеть уродски. Я люблю использовать слово уродский, потому что никто не любит выглядеть уродски. Это абсолютно нормально. Вот. И когда я снимаю линию массы шестерочкой, то сразу подсвечивается у меня выступающая височная кость. И что это значит? Это значит, что самую короткую длину мне нужно располагать на ней конкретно. Поэтому я сначала не иду
от линии глаз и не иду от макушки. Я конкретно определяю, где самая выступающая точка у меня. Я ставлю первую линию и веду в одну сторону и в другую сторону. А потом вывожу это все на затылок. Очень важно при построении фейда, как по мне, то есть я вам, давайте сразу обусловим, я объясняю те фейды, которые вы можете видеть у меня в Инстаграме, ту работу, которую у меня, потому что они немножко отличаются от того, что есть в большинстве ребят. Они у меня более сжатые, более стянутые. Я объясню, что очень важно соблюдать это то, что все линии, то есть как масса, так тень, так и ноль, они должны иметь равную форму. То есть потому что цвет сам по себе, он может как и подчеркнуть форму и силуэт, так может его и полностью исказить. Условно, если у нас есть, идем дугой в линию массы, да, дугой идем в линию тени, но ноль мы выстраиваем наоборот, обратной дугой, мы можем классно сделать чистый переход, реально мы можем его сделать классно, но будет одна маленькая проблема, что если мы будем смотреть на человека сбоку, как бы вы его не вычищали, будет создаваться ощущение, что голову человека засасывают в черную дыру. Понимаете, да, о чем я? Это как мужики, которые сидят у вас в кресле, смотрят на зеркало, такие, а там у него просто пигментация темная, он такой смотрит, а ты что, уберешь немножко? Знакомая ситуация, да? Я думаю, многим знакомая. А вы понимаете, что длина там одинаковая, убирать там, ну, по факту нечего. И это надо объяснять человеку, что цвет может искажать. Или как обычно, что когда человеку кажется, что две стороны разные, ну, тут, наверное, сторона темнее, просто света меньше, а там солнце. Это так же работает на самом деле. Почему девушки и женщины, когда красят волосы, не делают корни светлее? Есть какой-то ответ? Кто может сказать, почему девушки не делают корни светлее? Девушки, кто красит волосы? Почему некрасиво? А можно микрофончик в зал? Ну, Ваня, иди сюда. Тут есть интересное мнение. Мне очень интересно послушать. Почему некрасиво, когда корни светлее, чем все остальное? Ну, некрасиво, потому что концы должны быть светлее, чем корень. А почему? Ну, а там бренд, оно как бы, ну как, корень может быть светлее, это не некрасиво, это как все надо. Поворотский, кто сказал Поворотский? Хорош. Это как собака вот эта, Хорошо, Игорь, есть ответ? Еще раз кто? Это просто неестественно. Почему? Потому что корень не выгорают концы. И они всегда светлее. Так, хорошо, Игорь, есть ответ? Ты поднимал руку, давай. Визуально просто будет казаться, что нету густоты, если корень будет светлее. Да, технически, даже если волосы, все правильно, все абсолютно, все ответы правильные. Технически, даже если волосы и там будут густые, ну, их будет большое количество, просто из-за того, что они светлее, будет казаться, что там залысины. Это вот об этом я и говорю, что цвет, он может как подчеркнуть форму, так и исказить ее. Поэтому нам и кажется, что светлые участки это более короткие, а темные более густые и так далее. Если у зала возникнут вдруг ко мне вопросы во время процесса, вы поднимаете ручку, Ваня прибежит к вам с микрофоном, и вы сможете его задать. Я на самом деле очень люблю взаимодействовать с залом и отвечать на вопросы, поэтому с удовольствием выслушаю любые ваши вопросы и дам на них ответ. Вот. Ваня, подбеги, пожалуйста, потому что я плохо слышу здесь. Ваня, не убегай просто, тусуйся здесь. Будь любезен. Я вас хочу спросить, может ли техника скопа доработать вот эти вот темные зоны? Еще раз? Ну, когда вот клиент говорит, там темно, так. Да, вот может доработать техникой скоп, то есть с ножницами, и ему будет как бы визуально светлее, если насадка уже там не берет. Да, это совершенно верно, но в техническом плане, вот я всегда говорю клиентам, человек, который присаживается к нам в кресло, у него очень ограниченное мышление в этом плане, потому что у него меньше опыта, чем у нас. И он думает, что хорошая стрижка это когда везде ровно. Но на самом деле, если мы сделаем везде одной насадкой, то будет криво, потому что голова у нас не идеально ровная. То есть да, в этом плане мы сможем визуально сделать красиво, но при этом технически будет там короче, чем здесь. Но какая разница, если человеку нравится, правильно? Вот. Ну,
я знаю, что потом она когда отрастает, да, и начинаются такие как бы, дырочки, да, такие, знаете, вот это. Видно, где ножницами дорабатывать. Это зависит уже от способа доработки. Способы доработки есть разные. Можно как и врезанием делать, так и более с глубоким углом, а можно это делать на тонкую расческу, на филировочные ножницы. Полторашкой можно делать? Можно полторашкой. Это все больше вопрос удобства. Но мне больше всего нравятся такие сложные моменты убирать филировочными ножницами на тонкую расческу. Почему? Эту технику в фейдах используют часто очень в Америке. То есть я сейчас покажу такую расческу. Вот такая вот тоненькая расческа. То есть именно вот на вот этот вот уголочек получается. И используется сам переход. Что он дает? То есть если мы врезаем волос, то мы взаимодействуем с кожей. И так или иначе начинаем выгрызать волос под луковиц или прямо под кожу и так далее. Но когда мы работаем филировочными ножницами на мелкой расческе, то мы по факту тот же клочок волос мы оставляем на месте, но делаем его светлее. Так как принцип работы филировки не вырывать волос. Понимаете, да, о чем я? Работает не везде. Это технически, возможно, дольше, но это тоже имеет место быть. То есть все зависит от техники. Если вы видите, что у человека реально пятнами остаются пятна, то просто поменяйте технику. Когда я работаю с шейвером, я не подгоняю ноль под саму линию, потому что мне лично потом очень неудобно ее растушевывать. Мне потом приходится очень много на это времени тратить. И мое мнение такое, что фейд — это наличие большого количества разных лин. И чем больше у меня будет этих лин взаимодействовать друг с другом, тем более плавный и красивый будет переход. Это мое личное мнение. Возможно, у вас есть другое. Если есть, и кто-то может высказать свое, я с удовольствием послушаю и обсудим эту тему. Потому что я вижу, что вот в нуле типа есть два лагеря, которые прям подбивают под линию, а потом сводит ее, и которые, ну, типа, как я, немножко маленький такой зазорчик, типа там плюс-минус миллиметр оставляет. Вот. Очень важно держать человека в чистоте постоянно. То есть поработали зону, обдули зону, прочистили зону, проработали. Нельзя давать человеку, клиенту в кресле ощущение дискомфорта. Мы все работаем на то, чтобы человеку дать позитивные эмоции. И если мы их не дадим, то человек попросту может не вернуться, а в худшем случае еще и так себе отзыв оставит. Далее я беру насадочку 3 мм от машинки Icon, если кто застал такую. На открытом ноже я работаю фликом на себя под линию массы. Дима, у тебя оригинальный Icon? Да, кстати, у меня первая машинка, это была Icon, и насадка до сих пор оттуда осталась. А почему ты спрашиваешь? Уровень, потому что сейчас ее нигде не достать. Можно купить только, мягко говоря, реплику, да, и оригинальную не найдешь. Либо можно купить на eBay там за какие-то космические деньги. Да, согласен. У меня тоже есть. Icon сняли с производства, и Wall вообще в последних машинках начал немножко жадничать с инструментами. Если раньше там расчески ложили, то я если слышу, что и расчески там не ложат повсеместно. Ну, такие вещи происходят сейчас. Ну, бизнес. Кто-то там где-то посчитал, что это кому-то невыгодно, поэтому так оно все и происходит. А Icon на самом деле очень зря отказалась от таких насадок. Причем ажиотаж был, ну и до сих пор он является нешуточным, потому что тройка оригинальная, она не снимает, не поддевает так волосы какая-то. Потому что если вы обратите внимание, айконовская тройка, она выглядит полосатая. Наведи фокус, видите, полосатая. То есть она дублирует по факту вот толстый нож на... Не толстый, а толстый нож на супертейпере, это Magic Clip. И за счет этого ей так легко и сводить, и заходить в массу. Потому что волосы проходят через полоски, она как по рельсам себе идет и вообще никакого сопротивления не встречает. Закрываем нож, делаем то же самое, только немножко ниже. То есть я тут ориентируюсь на ощущения и на звук. И стараюсь в голову не входить конкретно, вот именно внутрь головы, потому что я так заруиню форму. Я определяю, где у меня здесь самая высокая точка, так как у нас достаточно выступающая височная кость, и от нее я двигаюсь просто вверх, растушевывая все остальное.
Открываю нож, повторяю движение, немножко блендинг для того, чтобы было все чистенько, красивенько, чтобы ничего потом там не торчало и так далее. Далее меняю насадку, я спускаюсь сверху вниз, беру потом полтраку, жизнь повидавшую, без некоторых зубьев, ну что ж такое, они достаточно плотные, и из-за этого они страдают, так как сопротивление не выдерживает времени. Полтрак я работаю больше уголочком, потому что, как правило, здесь волосы немножко разные стороны растут, и мне нужно подходить именно к этой части более аккуратно, то есть по росту волос постраивать машинку. А если я буду это делать просто полотном, я заруиню форму, либо сам цвет. Мне это не надо. Кстати, поднимите ручки те, кто работает больше 3 лет. Пожалуйста. А больше 5 лет есть такие? А год? Год есть? Год? Услышал. Дима, у меня вопрос к тебе лично. Почему ты снимал массу шестеркой супертейпером и сейчас перешел на Magic? Разводишь? Шестеркой мне удобнее работать с объемом, потому что она очень быстро справляется с этой задачей. У нас как бы тайминг, нет особо времени драться. А Magic мне очень нравится в переходах. В основном я часто использую по насадкам даже тот же тейпер, а Magic я использую для того, чтобы сбить первое и второе кольцо. Ну, по-разному. Я на самом деле, у всех, наверное, есть, да, определенная тактика работы, все как-то любят конкретно работать. У меня тоже есть определенная тактика, но я думаю, всем знакомо, когда ты уже там миллионный день стоишь, одно и то же делаешь, и уже просто работать не хочется. Бывало такое, правда? Бывало. Вот. И для того, чтобы разбавить хоть как-то рабочий процесс, просто поменять последовательность, начать сверху вниз или снизу вверх, начать другими насадками работать, другими машинками. Лучше всего, кстати, купить себе новый инструмент. Новым инструментом сразу хочется работать, сразу вот эта тоска уходит, сразу хочется его попробовать, или новую косметику, то есть такую, как X-Flex, например. Далее я без насадки уголочком, закрытым, открытым ножом свожу первую линию. И то же самое сейчас я буду повторять триммером. То есть технически это можно было бы сделать триммером сразу, но я немножко сцепую, потому что все может пойти не так. Мне лучше максимально сначала высветить все линии, а потом уже сбивать то, что я конкретно вижу. И триммером вот у меня есть образованный силуэт линии, я его начинаю подсбивать. Тоже уголочком, полным полотном не работаю для того, чтобы не испортить форму перехода, для того, чтобы не испортить силуэт головы. Аккуратненько, пунктиром проходимся. Если мне надо подняться триммером повыше, я делаю то же самое, но при этом я нож наклоняю на ребро. Потому что если я буду под таким углом здесь работать, я тут таких делов делаю, что мастер-класс закончится здесь и сейчас. А чого не используешь скелетон? Еще раз? Чого не використовуєш скелетон? Потому что у меня его нет, поэтому и не использую. Но на самом деле я уже формирую бюджет для полного обновления инструмента по той же причине, что он неплохой, нормальный, типа я делаю им всю абсолютно работу, делаю то качество, которое видно в Инстаграме, то есть по факту, так сказать, конечного результата мне он более чем устраивает. Но мне он так уже задолбал, я уже просто приходишь на работу, смотришь на одни и те же вещи, я уже просто не хочу на них смотреть, просто хочется где-то его туда загрузить, да, в полку, или там кому-то подарить, а купить... Мне подарить, я могу все. Так, я сейчас голый отсюда походу уйду, потому что все будут все раздаривать. Я за слово не тянула. Но я скажу так, что если даже и придется мне кому-то дарить, то я буду, скорее всего, инструмент давать ученикам, которых я у себя на базе учу с нуля.
потому что им это как бы нужнее. То есть мы все мастера, мы уже как бы гроши зарабатываем, можем себе уже какую-то сумму отложить, а ученики, так сказать, они такие, им надо попробовать, надо это все испытать, попробовать нормальный инструмент, для того, чтобы там не покупать, как я когда-то, когда только начинал, работал коймашинкой, правильно, Mozart 14.2.0 или Mozart Primat, лучше прям ничего не придумаешь. Так, далее я беру классический лэптопик от Wall и начинаю подбивать линию массы, параллельно подтушевываю все то, что я тут наколбасил. Я достаточно плотно прилегаю к голове, чтобы прям расчесочка выгибалась, для того, чтобы максимальное количество волос попадало на расческу, на обух, чтобы я мог все подснять. Есть. Не отходя от кассы, вычесываем волосы наперед и формируем контур. Верхний контур я пока не буду спешить формировать, пока я не простригу на оттяжках, потому что оно может быть не очень. И потом будете все говорить, что я какую-то шляпу настриг. Кстати, хочу поговорить по поводу обучения. Поднимите еще раз руки те, кто хочет вообще учить людей с нуля. Ну, вообще учить людей, заниматься обучением, преподаванием. Я хотел сегодня немножко раскрыть от себя эту тему, у меня уже есть какой-то опыт, и я хочу вам сегодня тоже помочь, дать пару советов, вот как я, например, обучаю людей с нуля, для того, чтобы это было достаточно эффективно, просто и у вас был достаточный поток людей на ваше, так сказать, обучение. Но перед этим я беру расческу и на широкие на мелкие зубья я начинаю работать тушевкой с переходом. Также я начинаю работать тушевкой с линией массы. То есть это не будет конечный результат, но мне сейчас надо подбить максимально видимую форму. Итак, обучение с нуля. То есть очень много людей интересуется этим занятием, и я заметил, что самая большая проблема у людей — это не знаю, с чего начинать. Вот прям, не знаю, с чего начинать. Вот какие надо делать первые шаги для того, чтобы вообще заниматься обучением. То есть какие сделать первые шаги, чтобы давать свои собственные мастер-классы. Первый шаг, это самый очевидный, это контент. То есть у вас должна быть страница наполнена качественным контентом. Не обязательно идеальным, абсолютно не обязательно. Этот контент должен передавать то, чем вы занимаетесь, абсолютно. Он должен иметь какой-то общий стиль страницы, он должен иметь одинаковое качество, примерно одинаковую обработку. И при всем этом он должен быть оформлен четко. То есть сам контент, то есть должны быть оформлены описания фоток и так далее. То есть для того, чтобы вы показывали людям, что вот вы профессионал, вы в этом понимаете, приходи, научу. Это достаточно очевидная тема, но даже при наличии грамотного Инстаграма, люди все равно не знают, с чего начинать. И первый, наверное, совет, который я вам дам, научите друзей бесплатно. Реально, научите друзей бесплатно. На это уйдет много времени. Где-то месяцев 6 где-то как минимум на это уйдет, чтобы хотя бы научить там плюс-минус хоть какие-то простые формы подстригать. Но при этом вы, когда начнете учить, вы сразу будете уже понимать, какие шаги вам делать дальше. Что добавить, что убрать, чего не хватает, как взаимодействовать. Второй шаг — не кричите, пожалуйста, на людей, когда вы их учите. Это только портит все. То есть не надо вообще на людей кричать. Крики только усугубляют. Я вообще понял, что первая задача мастер-классов, особенно таких форматов шоу, это не то, чтобы там показать, научить какую-то стрижку делать. Это максимально зарядить и вдохновить мастеров для того, чтобы они заряженные приехали к себе в барбершоп и сказали: ну все, погнали, присаживайся в кресло, сейчас навалю тебе burst fade. И на самом деле вот этот заряд, он и дает прогресс. То есть тот заряд и дает прогресс. То есть когда вам насыпают кучу теории, причем даже правильной, просто методологично там насыпают кучу теории, вы потом приезжаете, пробуете, в случае, если не получается, появляется плохое настроение и не хочется к этому возвращаться.
Тут надо держать баланс. Нужно давать правильную информацию и преподносить ее так, чтобы человек был вдохновлен, чтобы он приехал и хотел колбасить, чтобы он приехал и хотел учиться, чтобы он увидел здесь это и дома еще посмотрел миллион видосов, похожих на эти. И вот в этом и суть. То есть поэтому я и говорю, не кричите на своих учеников. После того, как вы научили там первых пару друзей бесплатно, я рекомендую найти школы преподавания парикмахерскому искусству и напроситься на мастер-класс или бесплатно, или на какую-то символическую сумму. Я думаю, в каждом городе есть типа базы, где люди нагоняют там женщин на мастеров-универсалов, да, типа, наверное, в каждом городе есть такие простые, типа, они нагоняют там каких-то обычных чуваков-клиентов, куча женщин туда сходится, ну и вы там можете тренироваться, так сказать. Я так делал. У нас была база Estelle, то есть туда нагоняли просто женщин, брали с них деньги и там какого-нибудь спикера туда вот ставили. Ну, я думаю, кто проходил там обучение, на любой, типа, понимаете, что к чему. Но эта платформа идеальна для того, чтобы научиться, потому что люди там не переборчивые, любая информация там заходит, поэтому у вас классно, вы можете вообще презентациями там играться, с чем угодно. Там это будет вообще супер. И уже когда у вас есть какая-то собранная презентация, есть портфолио, я вас уверяю, к вам будут уже набиваться и спрашивать, там, почем вы учите. И тут уже нужно определить вопрос ценообразования. Вопрос ценообразования вообще достаточно сложная штука, потому что очень от многих факторов зависит, начиная от города, где вы живете, заканчивая статусом или там еще какими-то факторами. То есть факторов ценообразования может быть просто масса. Понятное дело, что изначально цена не должна быть сумасшедшей большой, но и не должна быть такой, чтобы ущемляла вас, как мастера. Вы должны посчитать, что это вам как минимум не должно быть дешевле, чем то, что вы зарабатываете просто вот стоя на потоке. Например, вот вы посчитайте, вот первое там занятие у человека должно длиться 4 часа. Посчитайте, вот сколько вы зарабатываете 4 часа, например, за 4 часа работы, а потом уже от этой цены отталкиваетесь. Далее за вами. Так, я тут заговорился, я уже другими здесь вещами занимаюсь, я уже немножко влезаю в пятнышки. Если есть у кого-то вопросы, еще раз говорю, не стесняйтесь, задавайте, спрашивайте. Буду рад ответить. Ваня, у тебя есть еще вопросы ко мне? Пока нет, бро. Почему? Вот, для того, чтобы выровнять цвет, я беру филировочные ножницы, беру мелкие зубья-расчески, как я и говорил, и начинаю вертикальным положением полотна подсветлять и выравнивать цвет, для того, чтобы он был... Снова я. Да, слушаю. Вам можно вообще приз уже дать за самый активный гость в этом зале. Мне интересна моя профессия. Супер. Почему бы нет? Ну, я уже 8 лет стригу. Как вас зовут? Вика. Вика, давайте похлопаем Вике, потому что Вика самый активный гость в этом зале. Вика, задавайте вопрос. Я же приехала, то есть научиться что-то новое узнать. Супер. Мне вот интересно, вот какой эффект выйдет чище, даже, да, вот правильно сказать. Есть же 3 техники у нас: сверху вниз, снизу вверх и комбинированно. Так. Вот ну, мне лично было удобно комбинированно. Сейчас я работаю снизу вверх и вообще огонь. Да? Да. И я Возможно, не могу просто понять. комбинированное надоело. Может быть. И вот как-то вот мне кажется, что снизу вверх вот еще чище, вот там, где белый, серый, вот есть, как-то вот красивее, чем на комбо. Везде, во всех техниках есть как плюсы, так и минусы. Если мы работаем сверху вниз, как обычно работаю и я, то в таком случае я максимально сохраняю форму, потому что я исключаю возможность завалить ее меньшей насадкой. Я прошел со 6, я увидел, как голова себя ведет. Я прошел со 3 открытой, я увидел дальше, как голова себя ведет. Я уже так зафиксировал эти моменты, и ниже, и оно у меня так и воздушевывается. Когда мы работаем снизу вверх, мы контролируем на 100% цвет, но не контролируем так форму. Потому что вы можете подниматься снизу вверх, не подозревая, что у нас будет здесь, например. Поэтому есть и плюсы, есть и минусы. Сверху вниз не очень удобно распределять цвет, потому что мне надо ковыряться вот этим вот.
А в обратном порядке тяжело распределить форму. Так что можно, но мы все равно можем все не запомнить. То есть мы можем прощупать, и все равно может где-то какой-то момент вылезти. Не только от костной структуры зависит, очень многое зависит от того, сколько луковиц на, там, так сказать, квадратный миллиметр расположено. Бывает такое, что несколько луковиц очень рядом, и это формирует уже пятно. И это тоже надо брать во внимание. Бывает такое, что там какие-то шрамы, папилломы могут быть, то есть это тоже может играть роль. Что? Да, это очень важный фактор в рамках сервиса, потому что, ну, то есть, объективно, на самом деле, давайте посмотрим правде в глаза, таких людей минимум, у которых там проблемные там зоны есть, типа какие-то папилломы, большие родинки и так далее. Что? Много? У вас много? У меня очень мало. Но когда вы спрашиваете человека, вы как бы даете ему понять, что вам на него, ну, типа, не все равно. И это уже как-то располагает его к вам. Тут вообще главное, как по мне, держать вот такую ровненькую баланс. То есть нельзя быть сильно навязчивым, но и нельзя вот сильно вообще игнорировать человека. То есть если человек там заходит в заведение, нужно постараться максимальным количеством коллектива с ним поздороваться. Ну просто здравствуйте, не обязательно там хлеб-соль отбивать, там поклоны кланяют, это наоборот, это может усугубить ситуацию, потому что человек может почувствовать себя не очень, когда к нему сильно много внимания уделяют. Потому что если есть другие люди, которые сидят обслуживаются, и на этого человека концентрируется внимание, то они начинают на него обращать, и человеку может быть некомфортно. Там мужчина поднимал ручку. Не, он друга звал. Что ж. И еще раз подбиваю линию массы тренером. Еще один вопрос. Слушай. Общаемся, можно это так? Можно. Мне вот интересно, вот с линией веса поиграться, да, вот линия массы, да, уже как его слышали. Да, сегодня. линии веса не существует, давайте на этом Линия остановимся. массы, да, вот. Я вот красиво ее вывела, да, вот боком вот я смотрю, поворачиваю к зеркалу и получается немного грибов. Вот. Есть такая тема. Я Здесь не то- знаю, вот как с ней, вот, ну, как бы, много пробую, начинаю филиграми немного так ее чуть-чуть легче делать. Плюс-минус получается нормально, но уже не тот эффект. Во-первых, техника тушевки дает сглаживание, ну, то есть классическая тушевка. Да. Во-вторых, есть техника груминг. Это когда я беру ножницы и на весу или на опору пальца беру и просто вот по силуэту начинаю его сбивать. То есть, но это все равно может оставить мне здесь ну, ненужную массу. Там, для такой работы, как сейчас, это уместно, потому что прикольно, когда есть много массы, она дает больше контраст на фейд, но на работе это не работает. Человек хочет, как правило, чтобы здесь было поменьше. Да, все, наверное, это Ну, сталкиваются. получается, это не потоковый, ой, то есть на не потоковая стрижка. Не, почему потоковая? Можно ее оформить и так, и так. Можно убрать... Первым делом я обычно убираю массу, то есть таким способом смотрим на видео. То есть я вычесываю и протягиваю филерами центр, концы и концы. Протягиваю всю массу по разу буквально. Да, она будет сейчас меньше, она будет лучше стыковаться, давать более плавный переход. Можно прямо от линии самой вести вверх. Но главное не стоять на месте, потому что принцип филировочных ножниц следующий. То есть они вырезают прядь, половину пряди убирают, то есть половина становится гуще, половина тоньше. И когда я работаю от центра к концам, протягивая этот момент, то прядь становится тоньше, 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 и в конце она будет аккуратненько стыковаться со всей стрижкой. То есть, вот. Проецируем укладочку, смотрим, что у нас тут получается. Здесь получается все очень неплохо. То есть масса уже очень хорошо вбивается в общую канву нашей работы. И по силуэту тоже достаточно ровно, но можно еще будет доработать. Пока я оставлю эту сторону, пускай глаза отдохнут, тоже очень важный момент, дорабатывать еще раз фейк в конце стрижки, потому что когда мы сильно долго смотрим на одну сторону, у нас уже просто плывет все в глазах, и мы уже можем делать необъективные вещи. Так, со второй стороны ровно то же самое. Мочу, разделяю, делаю 0.
Дима, ты всегда делаешь постепенно сначала одну сторону, Да, потом как вторую, я и потом говорил, затылок, да? Да, как я и говорил, я немножко по-другому работаю, чем большинство мастеров, потому что большинство сразу все разделяют, а я люблю работать по стороне. Я люблю адаптироваться к одной стороне, адаптироваться к другой. Потому что ты не такой, как все. Не знаю. Бывает такое, что начинаете работать с топа, а потом на фейт переходите? Да. Вообще я так делаю тогда, когда у меня есть первая мойка. То есть человек приходит там с заломанными или грязными волосами, я ему мою полностью голову, ну и что же, его высушивать теперь, чтобы снизу вверх начинать. Да это кучу времени потрачу, зачем? Начинаем сверху, все соединяем, и потом уже переходим. Потом уже не разделяете, правильно? Топ растригли, уже нету таких разделений, как сейчас, да? Вот вы Смотря делаете. какая длина. Если короткая, то нету абсолютного смысла. Высушиваю все в общую укладку, смотрю, как ложатся. Если здесь, там, например, они там падают, то я разделяю, конечно же. Но если они мне не мешают, то я не вижу в этом особого большого смысла. Спасибо.